связывайся с егористами и чернокнижниками. Лучше руками чистыми жонглируй булыжниками. Максимум этого осмотришь едва. Булыжник всему голова. Не устраивай сотрудникам провокации и семью свою не третируй. В любой непонятной ситуации булыжниками жонглируй. Чей так во тьме кромешный сверкает ясно взор, да это он, конечно, булыжников, жонглер. Долой депрессию, лучше водки и наркоты, жонглер булыжниками, профессия мечты. Отчего я не рыдаю, отчего я веселый, я булыжник кидаю прямо в небо, тяжелый. В людей камнями не кидайся, жонглируй ими, развлекайся. Да, блядь, камнями не людьми, ну что ж ты, ёпта, черт возьми. Камнями жонглировать – это приятно, здорово, весело, даже бесплатно. Эй, прохожий, не будь дурак, жонглируй булыжниками, просто так. В небо булыжник летит, пущенный верной рукою, вот и другой прямо вслед, третий стремится за ним. Отрок, гляди, как прекрасно, отвинь же балтийское пиво и начинай за жонглером, пытливо глядят и учения, воздух бросания камней, путь к вечной мудрости. Привет, спасибо. Это были стихи, посвященные булыжникам. Здесь зрители аплодируют, аплодируют, аплодируют. Кончили, аплодируют. Специальный секретарь Долгополь писал по ходу сюда, в метрополитене, перед тем, как мы начнем основную нашу программу. Извините, тут у нас посвящается людям, похожим на меня. Ну, то есть людям, которым принадлежу я. Не цени блевоты с пола, слово брата пиздобола. Всем всего наобещал.